На пыльном чердаке старинного дома стояла распухшая, потрепанная книга. Распухла она от дождя и снега, проникающих через дырявую крышу, а истрепали ее холодные ветры, которые чувствовали себя хозяевами везде, куда им случалось залететь. Когда солнце заглядывало в круглое чердачное окно и будило забытые вещи, книга, шелестя страницами, закрывалась и становилась неподвижной. В чердачном окне появляется лучик. Каждое утро лучик солнца читал на книге одно и то же слово. Симфония. Что же это такое симфония? Он не знает, что такое симфония? Стыд, позор! А вот и не стыд, и не позор. Столько лет я приношу вам свет и тепло. Хочу познакомиться. А вы вместо благодарности ругаетесь. Если вы такие ворчливые, то очень скоро все ваши листы покоробятся, и на вас никто взглянуть не пожелает. Мы будем плохо выглядеть. Какое несчастье! На нас никто не пожелает взглянуть, а ведь мы такие хорошие. Нет, не расстраивайтесь. Это я сказал так, от обиды на ваше ворчание. Давайте знакомиться. Меня зовут Лучик. Лучик, лучик, настоящий солнечный лучик. Я в каждый дом, я в каждый день хожу зимой и летом. Гоню я сон, гоню я лень, не согреваю светом. Веселый смех и птичий свист меня всегда встречают. Да белый снег, зеленый лист, откуда мир узнает. Я лучик, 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 я солнышко привет. Я разгоняю тучи и приношу всем свет. Я лучик, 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 я солнышко привет. Какая солнечная песенка! А голос, какой чудесный голос! Кто бы мог подумать, что от песни становится так тепло и светло? Теперь вы знаете, кто я, а вы? Я до, я ре, я ми, я фа, я соль, я ля, я си. Вот тебе раз. Да как же я вас различать буду? Вы похожи, как две капельки росы на утренней зорке. Посмотрите на себя. Неправда, неправда, мы совсем разные. Нас надо слушать. Вы закройте глаза и слушайте. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Ну как, похожи мы? Когда закрою глаза, совсем не похожи. А когда открою, совсем похожи. У каждой из нас свой голос и своя дорожка на нотном стане. И мы можем ходить только по своей дорожке-линейке. А что вы делаете в этой книге? Мы здесь веселимся, работаем и живем. Мы с песней неразлучно всегда живем. И даже если скучно, поем. Мы на любой странице по линиям своим порхаем, как синицы, на месте
рассчитайся. Нет. Отставить! Перестройся! И гонять. Надо постоянно. Мне это не понять. Я стоять не стану. Все потом сгонитесь, будьте очень строги. Вы оставьте нас одних, мне бемоль поможет. И мажор, и старый скрип. Если буду сразу крик, все сгоните в шею, это я умею. И гонять. Безобразие! Вон! Где господин бемоль? Не знаю. Господин Бека, господин Бемоль ужинает у графини репризы. Велел не беспокоить. Как? Без меня? Как? Без нас? Пойдем, и мы подкрепимся немного. Пойдем. А мы? А вы работайте. Опять работать и опять на. Кушать хочется. А давайте потанцуем. Лучше попросим Скрипа рассказать нам сказку. Да, давайте. Скрип. Здравствуйте, детки! А я и не сплю. Слышу, как вы с господами ругаетесь. Мы больше не будем ругаться. Расскажи нам сказку, расскажи. Ну, хорошо. Садитесь. Давным-давно жила в нашем городе одна замечательная скрипачка с маленькой дочерью. Как она появилась здесь, никто не помнит. Она постоянно играла на своей скрипке. У нее были удивительнейшие руки. Со всех уголков города люди приходили послушать ее. И продолжалось бы это долго-долго. Но вот однажды к ее дому подошел неизвестный господин. Вы любите музыку и хотите, чтобы я вам поиграла? Я не впервые вижу вас возле моего дома. Кто вы такой? Можете называть меня, скажем, маэстро. Вы талантливы, но бедны. А у меня есть все кроме таланта. Предлагаю вам следующее. Вся музыка, которую вы сочиняете, становится моей. Я ее у вас покупаю, и вы получите много денег. Моя музыка принадлежит всем. Вы, как и все, можете слушать ее совершенно бесплатно. Зачем же деньги? Наверное, я плохо объяснил. Как все? Нет. Я хочу, чтобы музыка принадлежала мне одному. Вы прославите мое имя. Нет, я не могу на это согласиться. Моя музыка нужна людям. Сотни лет эти люди жили без вас и без вашей музыки. Они никогда не смогут оценить тебя. Соглашайся. Ни к чему весь этот разговор. Пожалуйста, уходите. Хорошо. Я уйду. Но скоро вернусь. И мы поговорим по-другому. Вот недостаточно. Спокойной ночи, детки. Спокойной ночи, Скрип. На чердаке наступила тишина. Книга и ее обитатели уснули. Лишь изредка скрипнут поломанные стулья или всплакнут во сне забытые игрушки. Поздним вечером в тишине чердака прошелестели страницы, раздались негромкие голоса.
Нотки нехотя поднимались со своих постелей. Хватит нам валяться, сколько можно. Глядя в окно, уже ночь на дворе. Кажется, мы только уснули, а уже пора вставать. Не трогайте меня, я еще минуточку полежу. Сейчас тебе будет минуточка. Слышишь, идут господа. Как? Еще не готовы? Отберем, всех отберем. Пониже, повышу, понижу, повышу, понижу, повышу, отменю, понижу, повышу, понижу, повышу, понижу, повышу, отменю. Что это вы расшумелись, господа? Понижу. Вам, господин бемоль, меня не понизить. Я постарше вас буду. Да и поглавнее. А ну-ка, займите свое место. Сейчас, уже иду. Повышу. И вы, господа, если не успокоитесь, я буду вынужден доложить графине Репризе, что вы срываете подготовку к балу по случаю ее именин. Отменить. Что отменить? Именины? Нет, что вы. Я имел совсем другое. Отменить все разговоры. Будем репетировать. Ночью был такой шум, я долго не могла уснуть. Кто устроил беспорядок? Ноты. И меня они разбудили. Это я отменил их на весь день. Ну какая разница, кто и кого? Ведь мы делаем одно дело. Я тоже долго не мог уснуть, ворочался и сочинил для вас, графиня, прекрасную песенку. Сейчас вы с ума сойдете от восторга. Вы с каждым днем становитесь красивей. Вы с каждым днем становитесь красивей. Мы об одном, графиня, вас просили. Мы об одном, графиня, вас просили. Почаще радуйте очарование, почаще радуйте очарование, а мы пред вами преклоняясь, послушаем с вниманием, послушаем с вниманием. Неплохо, дружок. Ничего не знаю лучше серенады. Удивительная, нечеловеческая музыка. Однако, господин бемоль, расхвастались бы сегодня вы не в меру. Не вы такие умные. Я тоже сочинил куплеты. С удовольствием послушаем и вас, господин Диез. Гости за столом сидели, много пили, много ели, за столе остались кости и больше ничего, и больше ничего. Если норми соседство, но ученая принцесса любит книги и журналы и больше ничего, и больше ничего. Королева партитура, хоть и главная, а дура, у нее отшибла память. Больше ничего. Немедленно прекратите, господин Диез. Я не желаю вас слышать. Что вы позволяете себе, господин Диез? Придется вас отменить. Не надо. Я уже хороший. Господа, не ссорьтесь, господа.
необыкновенно вдохновенно я буду петь. Необъятной толщины станет партитура, если не сокращены нотные фигуры, там, где надо повторить, даже по капризу стоит реприза. Если я пришла сюда, всем известно, не закончить никогда эту песню. Вы не спорьте, не острите, я кому сказала, повторите все сначала. Если ты пришла сюда, всем известно, не закончить никогда эту песню. Если ты пришла сюда, всем известно, не закончить никогда эту песню. Если ты пришла сюда, всем известно, не закончить никогда эту песню. Довольно постерять, графиня! Надо репетировать. Браво, браво, графиня! Займите свои места, господа. Нотки, приготовьтесь. Веселый танец. Куда все убежали от меня? Где же мои новые друзья? Здравствуйте, Скрип! Это ты, малыш? Здравствуй. Мне про тебя рассказывали нотки. Ты сорвал нам репетицию. Пришел не вовремя. Я всегда прихожу вовремя. Тем более, нотки обещали мне рассказать, что такое симфония. Ну, раз обещали, ты будешь слушать сказку? С удовольствием! Ну, присаживайтесь. Итак, мы остановились на том, что маэстро ушел из дома скрипачки ни с чем. Музыка вновь согревала и радовала сердца людей. И продолжалось бы это долго-долго, если бы однажды утром, проснувшись, она не увидела, что ее маленькой дочери нет. Вы не видели мою дочь? А вы? Ее нигде нет. Ну кому? Кому я сделала плохое? Пропала моя маленькая девочка. Никто не может мне помочь. Никто. Не знаю, где искать, на что надеяться. Никто не возвратит мне дочь. Никто. Отбелить! Заменить! Арестовать! Ой, мне пора. Господа, я с волнением жду того часа, когда нас найдут. Это скоро произойдет, господа. Мы выступим перед большой аудиторией в прекрасном зале. Но прежде необходимо выучить всю симфонию. Надо заставить ноты трудиться. Нет, господа, ноты-то как раз и работают, а вы вертитесь у них под ногами, мешаете. Вот если бы не ваши капризы, графиня Реприза, мы бы уже давно выучили всю симфонию. Вот видите, господа, пора серьезно браться за работу.
начали, господа. В музыкальном королевстве необычные дела, много слов и много лести. В музыкальном королевстве, где судьба всех вместе нас свела. Ради нашей славы ноты мы заставим поработать. Это главная забота, с нею мы живем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. Прошу всех занять свои места. И, наконец, начать репетицию. Так, начинаем быстренько. Всякие пазы отменяем, никаких задержек. В 5 раз быстрее. И раз. Господин Бекар, мне кажется, вы очень много на себя берете. Я самый главный. Я самый главный. Что? Кто самый главный? Если ты пришла сюда, всем известно, не закончить никогда эту песню. Репетиция отменяется. Всех по два на весь день. Вечером к скрипачке опять пришел маэстро. Я очень сочувствую вашему горю и хотел бы вам помочь. Ну чем же вы можете мне помочь? Вы не передумали? Она у вас? Вы не ответили на мой вопрос. Нет, не передумала. Глупость! Скоро ты умрешь в горе и нищете, и твоя музыка умрет вместе с тобой. Музыка останется в сердцах живущих. Все умрут, люди умрут, некому будет вспомнить о тебе. Соглашайся. Ты станешь богатой. К тебе вернется твоя дочь. Где она? Соглашайся. Ты будешь сочинять музыку, как и прежде. Только теперь она будет принадлежать мне. Ко мне вернется моя девочка. Да. Я согласна. А что было дальше, Скрип? Можно я расскажу? Ты знаешь эту сказку, малыш? Я знаю эту историю. Я ее видел. Расскажи! Ноты, проданные маэстро, не захотели служить новому хозяину. Сбежали и спрятались на чердаке старинного дома. Маэстро уехал в дальнюю страну, и никто бы никогда не узнал о последнем и лучшем сочинении музыканта, если бы ветер не перевернул старое кресло и не рассыпал обивку. Так вы и оказались здесь. Так, мы и есть последняя симфония бедной скрипачки? Я всегда думал, что рассказываю сказку. Я и сама только сегодня поняла, что ваша сказка – это совсем не сказка, а жизнь. И мне довелось видеть эту жизнь. Я знала скрипачку, играла с ее маленькой дочкой, видела маэстро. Все это было так давно. А как же звали нашу скрипачку? Ее имени нет на нашей обложке. Имя стерлось от времени. Но я знаю, где оно есть. И я сделаю так, что вас скоро найдут. Нам надо стараться. Мы должны работать днем и ночью. Пусть весь мир услышит нас и узнает, кто настоящий автор симфонии. Музыку жаль, ведь она, если никто не играет, не напевает ее, от немоты умирает.
шапше.